Ви знаєте, багато хто зірок зловживає алкоголем. Згадати, наприклад, співачку Брітні Спірс, гульвицьку зірку Чарлі Шина, корейську або як вважає Марина Лончук, російського репера псая. Та все таки алкоголізм хвороба не лише зіркова. Кожен п'ятий шлюб в Україні розпадається через пияцтво, стверджують соціологи. Усе тому що жінки не можуть миритися із запоями чоловіків. Але є дружини, які щоб зберегти родину продовжують терпіти пияк супутників, і деяким таки вдається врятувати коханих від згубної звички. Дивіться далі про це в сюжеті. Альона та Владислав у шлюбі 5 років, але гармонія у стосунках подружжя триває лише останні кілька місяців. Бо раніше голова родини не пропускав нагоди перехилити келих, хто там з подружками шопінг, йде, спакають нерви, Да, хто там на плавання, ходить, що от у нього така розрядка була пиво там. Футбол іноді много-много пива. Поки Владислав Гаяв час на футбол та пиво. Жінка доглядала двох маленьких дітей та сподівалася, що от, от її коханий зміниться. Але пристрасть чоловіка до алкоголю посилювалася. Коли чоловік п'є, то ну, можуть про на роботу, може не прийти просто на зділку. Начались просто проблеми з Это фінанси, начались ссори. Іноді скандали коли більше, ніж бутилочка пива. Щоб пригодувати родину, Альона влаштувалася на роботу, проте й залишати дітей на чоловіка ставало небезпечно. Терпець увірвався жінці, коли через пияцтво Владислав забув забрати доньку з дитсадочка. Дитина до восьми часов сидів з воспитателем, коли можна було ребенка забрати. Вовремя. Ну і плюс вдома великий скандал. Я забрала дітей і йшла к мамі. Ну, і сказала, якщо буде далі в такому ж духі, тобто. Ні дети, не я, мы просто домой не вернемся. Ризик втратить родину не как налякав чоловіка. Вже за кілька днів він просив дружину повернутися і пообіцяв назавжды кинути пити. Я попробую, но мне надо, щоб ты была рядом, щоб ты меня поддерживала. Ну, естественно, конечно не все сразу, но постепенно, постепенно. Сейчас даже иногда мы смотрим футбол, пьем безалкогольное пиво. Чоловік знову почав працювати та заробляти гроші. А Альона не натішиться змінам у поведінці коханого. Але що робити іншим жінкам, щоб врятувати своїх супутників від алкогольної залежності? До нашої студії завітала психолог Олена Рихальська. Вітаємо! Е, ну, на сьогодні така досить делікатна і серйозна тема. Чоловік п'є. Действительно, проблема знаем батьком, женщинам. то скажите, пожалуйста, как психолог, что треба делать? Тут есть э, две важные рекомендации. Если говорить о женщине, спасать, не спасать. Первое, не спасать. Угу. Сейчас скажу вещь, ни, ни в коем случае. Поддерживать, но не спасать. Один из подводных камней в том, что женщина, она старается быть мамой. А еще хуже, когда, а это часто контролирующие мамы. Для своего человека, я Да, и ей даже бессознательно важно, чтобы он пил, потому что тогда он находится под контролем. Легче, она знает схемы, ага. он не уйдет никуда, она знает, то, то куда он прячет бутылки. Манипуляция самой собой, прежде это всего. Это такой мазохизм выходит. Конечно. Потому что в любом случае женщина, которая живет с алкоголиком, это женщина-жертва. Извините, все женщины, которые меня сейчас слушают, но это женщина-жертва. Я, напевно, до таких женок не належу, потому что, мне кажется, я бы сказала очень категорично. Або я, або пиятство. Это правильно? Заходить. Ну, конечно, правильно, но это нужно делать в начале. А обычно, когда женщина уже в это уходит как бы далеко в глубину и там много лет, то она отрицает эту действительность. Именно поэтому она является, есть такой термин, со-алкоголик. Что такое поведение женщины со-алкоголика? У нее низкая самооценка, ей все время не хватает внимания мужчин, ну, мужчины в, дань, в данном mm -hmm. случае она прощает, очень сильно прощает то, что не простили бы вы, как вы сказали, допустим, да. И у нее очень сильная потребность э, быть ма ма ну, как матерью Терезы настолько, насколько не нужно быть. Потому что есть еще один очень важный момент. Если женщина мать Тереза, она оставляет своего мужчину инфантильным. Понимаете? Пусть он вырастет и бросит пить. Еще один момент очень важный. Когда обычно вот то, что я уже заметила много раз, когда он говорит, мы бросаем с тобой пить, мы с тобой справимся. Женщины, кому это близко, ни в коем случае мы ничего не делаем вместе. Он сам. Все-таки, как допомогти женщине, человек, который пьет? Головный. Вы знаете, иногда эта женщина просто не понимает того, что с ней происходит. Она как зачарованная красавица, да? Ей просто нужно задать себе два вопроса всего лишь: мне сегодня, на сегодня, сейчас хорошо в этой ситуации или нет? И что mm -hmm. я могу сделать, чтобы выйти из нее? И самое интересное, что она когда сама себе ответит на эти вопросы, муж может выйти из нее тоже. Но она не должна быть, ну, спасать его, mm -hmm. она должна быть рядом, как человек, который, ну, действительно, если мы женились, вышли замуж, mm -hmm. это доверие, это, э, ну, мы давали клятвы друг другу, это стоит того, да. Но женщина в этом смысле должна больше заняться собой и уйти из ситуации с алкоголика. Тобто не тягнути на собі п'яного чоловіка, а йти поруч і казати, давай вже закінчую. Приблизно так. Дякую за розмову. Я нагадаю, що з нами був психолог Олена Рихальська, яка відповідала на наші запитання. А сніданок тим часом триває.